Мясо прям сочное. Посмотрите. Тут сок, он прям бежит. Вот, по ножу видно. Всем привет, дорогие друзья. С вами снова я, Санчо, на своем ранчо. Друзья, сегодня 13 сентября. Стоит жаркая осенняя погода. Я очень люблю такую погоду, потому что не льют дожди. Для меня это самая лучшая погода. И я при такой погоде очень люблю готовить всякие вкусные вещи на мангале. Так вот, сегодня я для вас приготовлю вот такой вот обалденный, хороший кусочек достаточно большой свиной шеи. Это все будет очень-очень вкусно подано. Это будет запеченное мясо на мангале большим одним куском. Первым делом мы замаринуем мясо. Для маринования мяса мне понадобится насыпать соль. Мы всю свинину обмажем в специях. Добавляем сюда сухой аджики, так как это должно быть немного остренько и достаточно пряно. Добавляем черного молотого перца. И добавим самые простые специи, универсальные для мяса. Все это хорошо вместе здесь перемешиваем. Вот этот вот сухой маринад и поможет нам сделать прекрасную вкусную свинину на мангале. Теперь наша задача обмазать немного свиную шею оливковым маслом, чтобы лучше специи прилипали. Ну и на углях, когда это все будет зажариваться, но у нас просто не подгорело. Просто вот так вот хорошо смазываем весь кусок. Прям руками, не бойтесь ничего. Прям помассируйте мясо. А теперь начинаем обсыпать все это специями. Со всех сторон. Хорошо, прям чтобы везде промариновалось. Чисто в теории, вот так вот можно еще, кстати, прижать. Чисто в теории можно сделать надрезы, но это немного другой рецепт. Я здесь хочу добиться того, чтобы потом это еще все заглазировать хорошо, все на мангале. Поэтому мне кусок нужен, чтобы он был целый. Так вот, обильно со всех сторон. Кстати, друзья, на моем канале уже есть вкусненький, хорошенький рецептик. Мясо, запеченное большим куском в углях. Это было мясо-гармошка. То есть, знаете, когда надрезаете мясо и кладете, ну, что вам нравится. Но более всего сочнее это получается помидоры, лук. В общем, очень-очень-очень вкусный рецептик. Смотрите, ссылочку я оставлю в описании. Плюс вот здесь вот сейчас выскочит такая вот штучка. Обязательно проходите, смотрите. Ну, а мы сверху все это поливаем дижонской горчицей. Вот такими с небольшими зернышками. Горчица очень хорошо размягчит мясо и придаст тоже своеобразный пикантный вкус. Хорошо все ее смазываем. Кстати, этот рецепт свободно можно повторить в духовке. Очень тоже вкусно получается. Я так делал. А теперь все это будем заворачивать в несколько слоев фольги. Расстилаем фольгу. Сразу же на самый низ 2 слоя делаем. И отправляем сюда вот этот вот потрясающий кусочек мяса. И заворачиваем. Данное мясо я замариную 2 часа. Кстати, вообще идеально, конечно же, просто, ну, у меня сегодня времени особо нету. Идеально вообще можно сделать с вечера, вот так вот замариновать прекрасно. И все это потом с утра или к обеду следующего дня запечь. Это будет гораздо вкуснее, оно будет более промаринованное, но и 2 часа, если у вас нету времени, тоже будет предостаточно. Все, вот такой вот кусок мяса я отправляю в холодильник на 2 часа. И оно у меня будет потрясающе. Дальше мы разожгем огонь и отправимся его жарить. Разожгли хорошие угли, жар отличный, меня уже обжигает. И отправляем сюда замаринованное мясо. Сверху вот так вот присыпаем немного углями. Все, вот так вот.
Сверху еще можно немного насыпать. И мясо таким способом я буду запекать 1,5 часа. Если вы делаете такое же мясо в духовке, то приблизительное время приготовления также составляет 1,5 часа. Иногда раздуваем угли. И ждем 1,5 часа. Хочется побыстрее попробовать столь вкусное мясо. Прошло 1,5 часа, а значит, пора подготовить глазурь. Глазурь я сделаю, ну, это что-то будет подобие барбекю, наверное, соуса, но такой, знаете, домашний вариант. Добавляем сюда обычного томатного кетчупа. Добавляем немного соевого соуса. Добавляем мед. Он придаст сладость и как раз карамелизуется. И чтобы придать остринку мясу, добавляем сюда острый соус. Либо можно каенского перца, либо красного перца. Ну, в общем, обязательно должна быть остринка. Все это хорошо здесь перемешиваем. Вот он, кусочек мяса. Разворачиваем. Горячий. Кстати, сок немного выбегал. Здесь аромат есть. Вон он, сок есть. Отлично. Ай, горячо как. Запах какой стоит. Класс вообще. Сейчас мы его отсюда достанем. Друзья, мясо, оно уже разваливается. Восхитительное мясо. Теперь его только надо придать ему хрустящую, очень румяную корочку, поэтому берем вот эту вот всю глазурь и смазываем со всех сторон мясо, чтобы пропиталось остринкой, солюшкой, небольшой сладостью. Обязательно со всех сторон, не жалейте соуса. Отправляем вкуснейший просто кусочек мяса на угли. Вот он сейчас будет карамелизоваться, плюс будет прекрасный запах дымка. Можно сверху во время поджаривания еще смазывать, кстати, соусом. И вот так вот можно придержать, прям чтобы со всех сторон карамелизовалось. Понемножку держите. Буквально по 3 минуты давайте с каждой стороны, и мясо будет вот отлично готово. Жар стоит, конечно, но это так ароматно и очень вкусно. О, вы посмотрите, чудо, божество. Чтобы у вас не было никаких сомнений, мясо, все, оно, вот посмотрите, слюна побежала по ходу дела, оно разваливается. Ну и давайте же посмотрим, что у нас вообще получилось внутри. Мясо прям сочное, посмотрите. Тут сок, он прям бежит. Вот, по ножу видно. Настолько сочное мясо, вот так вот запеченное, с ароматным запахом дымка. Такое сочное мясо с ароматным запахом дымка, пропеченное, с хорошей просто глазурью. И, друзья, со вкусной зеленой аджикой. Смотрите обязательно в следующем видео, как я приготовил вот такую вот вкусную, остренькую зеленую аджику. Следующее видео я выложу именно ее. Вот я рекомендую к мясу, это закрутка на зиму, вот к мясу подавайте вкусную аджику. Я сначала так попробую, чтобы ощутить весь смак. Отлетело. Смак этого мяса. Друзья, ну тает во рту просто. Очень вкусное запеченное мясо с ароматом дымка. Вот так вот еще вы себе подайте аджички зеленые, чтобы еще было вкуснее. Придать остроту, пикантность мясу.
Это очень вкусно. В духовке получится не менее вкуснее. Но единственное, без запаха ароматного дымка. Друзья, в общем, не готовили мясо таким способом, настоятельно прям рекомендую. Вот прям вот на 100%. Такое мясо понравится всем. Жирка, если кто жирный не любит, здесь нету. Оно все вытопилось, оно пропеклось. Внутри остается только сочное мясо. Только сочное и вкусное мясо. Друзья, если вы еще не пробовали запеченный кусок мяса в фольге таким вот большим одним куском, то я вам рекомендую. Готовьте вместе со мной, оставайтесь на нашем канале, подписывайтесь. В общем, кушайте вкусно, отдыхайте с удовольствием. Пока!